Вот шел домой и увидел такую картину. Закат солнца над южной частью Кривого Рога. Это не горизонт. Это стена пыли. Вот такая пыль. Может быть. Это район Югока. А это источники этой пыли. За гаражами не видно. Это три аглофабрики. Metal Коптят. А их поддерживает Южный горнообогатительный комбинат. Всего аглофабрикой. А вы говорите про экологию сраться и не жить. Ветра под спине. И эта гадость собирается, накапливается и зависает. Давно это было, еще 80 в 80-х годах. В первом проходил какой-то конгресс экологов. И приезжали тут с цивилизованных стран, обсуждали экологию. Так вот ученые высказали, что вот эта пыль с криворож стали достигает Франции, Италии. Можете себе представить. Хотя чему удивляться.